ребята, всем привет! Сегодня мы с товарищем решили выбраться в лес и приготовить лесные бургеры. Посмотрим, что из этого получится. Пойдем мы примерно вон туда. Попытаемся пройти через речку. Ну, в общем, поглядим. Слышите это, ребят? Тишина. Все, короче, перешли этот ручеек, так скажем, вышли на эту полянку, которую было видно. Да. Сейчас посмотрим, наверное, вот в ту сторону пойдем. В лесок. Там найдем какое-нибудь хорошее место. Что-то я уже устал идти. Ну, короче, вроде прошли немного. Фу, сил нету. А оттуда с машины эта полянка казалась намного меньше. Кажется, на самом деле, как будто реально она маленькая. Ну, я бы не сказал, что она и большая, но, блин, чувствуется. Ну, и это просто мы дрищи. Но красота, конечно, здесь хорошая. Да.
общем, ребята добрались в это место. Развели уже костерок небольшой. Вот у нас такой столик будет. Пенек это из него сообразили. Так, в общем, сейчас будем начинать готовиться к приготовлению. Так, что нам для этого понадобится? Для бургеров лесных, так скажем. Булочки у нас. Фарш, говядина, свинина. Мясо свиное, просто целое. Помидорки. Так, сейчас вот так вот. Опа. Сделаем. Насчет мусора можете не переживать. Мусор мы весь берем с собой. В лесу ничего не останется. Так, помидорки. Лучок. Так, у нас еще одна помидорка. Помялась маленько. Еще, так, лучок. Мясо мы будем делать. Так, еще. Что у нас тут? Сыр плавленый. Ну, в общем, соль и перец еще. Соль и перец где-то тут должны быть. Сейчас найдем. А для соуса решили просто в магазине взять какой-то бургер соус. Не знаю, что это такое вообще, первый раз. Такой беру, посмотрим, что получится. В общем, смотрите, сейчас будем готовить. Ножик острый, палец себе уже резанул.
вот такой вот бургер получился. Лучок, помидорка, соус, сырок плавленый. И все. Сейчас будем тестить.